А вот и наша елочка большая. Только что установили. Гирлянда на стене. Мамочка, Теперь будем украшать елку. Вот Вика уже повесила у нас первый шарик. Первых 2 шарика даже. Цветы придется опять, наверное, поставить на подоконник. Вешай еще. Вот умница, молодец. Очень красиво. Продолжай. Не снимай. Вот какая Не елочка. снимай. Не снимать? Нет. Хорошо, не буду. Еще не закончили. Елочка ночная. Елочка горит. Ничего не видно. Это Вика. Ку-ку. Виктория. Ничего не видно. Чичилав, собачка, да? Угу. Так, наша домашняя елочка почти готова. Почти. Это гирлянда у нас подцепила специально повыше, чтобы Вика не доставала, а то она все время хочет включить в розетку. Это уже включена в розетку гирлянда елочная. Так, последние штрихи. Сейчас мы с Викой еще довешаем шарики. В общем, елку украшали по очереди. Лиза, Вика, Женя. Вчера, сегодня мы продолжили украшать уже я с Викой. Украшаю. А Лиза будет свою украшать елочку в своей комнате. Вообще у нас будет 3 елки. Покажем вам, что у нас получилось. Вот видите, какая она пушистая. Тут есть секрет у этой елочки. Она пушистая такая, потому что, девочки, смотрите, здесь 2 елочки, которые мы соединили вместе. 2 елочки скрутили вместе. Муж сделал так, скажем, правдоподобно все это дело. И получится как будто одна очень пышная, смотрите, очень пышная. Хвоя короткая, потому что это молодые елочки. Вот, и смотрится замечательно. Да, малыш? Вот, девочки, на этой елочке у нас нет стеклянных игрушек. Здесь все пластиковые игрушки, деревянные и фетровые. Вот смотрите, например, есть такие деревянные елочки. Вот такой ангелок из фетра. Посмотрите, какой замечательный. Вот есть елочка из фетра. Вот ангелочек тоже деревянный. Виктория тут украшать продолжает. Вот. Ну, в общем, все такие игрушечки безопасные на этой елочке, поскольку это мы дома. Вот. А еще, девочки, сейчас покажу. Смотрите, какие есть игрушки у нас. Догадались? Это чайные наборы новогодние. Вот она пустая, это баночка железная. Ну, то есть у нас есть 2 железные игрушки. Вот такой предмет, скажем так, интересный, елочка. Да, и у нас есть еще шарик. Он весь с другой стороны. Вон там. Сейчас вам покажу этот шарик. Так, уже в таком труднодоступном месте, скажем так, наш шар висит. Смотрите, вот он шарик, тоже из чая. Ну, чем не игрушка, правда? Но это же игрушка, в которой был чай. На елке смотрится очень красиво, замечательно. У нас еще есть вот такая лошадка, смотрите. Очень красивая, правда? Вообще очень люблю новогодние игрушки. Звезда у нас вот какая, рождественская. Так. Шарики с мишками. Вот такие шарики очень люблю. Покупала уже их очень давно, эти шарики. Девочки, правда сказать, лет 10 даже, наверное, назад эти шарики покупала. Вот. И посмотрите, они как новые вообще. Похожи на стекло, но это все пластмасс, пластик. Девочки, а вот очередной лайфхак. Вот у нас есть такая елочка, да, вот как бы так вам ее всю показать. Вон у Лизы будет такая елочка, это искусственная, наша традиционная. У нас будет, это 2-я елочка, 3-я елочка у нас будет вот эта живая. Мне нужно было придумать крепление для того, чтобы ее установить. Смотрите, что я придумала. Я взяла обычное детское ведро, хотя планировала взять цветочный горшок.
Насыпала, видите, поставила туда деревце и засыпала это все голышами морскими камнями. Можно любыми вообще камнями засыпать, какие можно только найти. Вот, все, елка стоит. Можно теперь ее украшать. Потом покажу, что у нас из этого получилось. Так, и еще одна композиция из оставшихся веточек у нас будет стоять на кухне. Смотрите, что здесь. Ваза с водой у меня, там мишура. Вот, и осталось только это все теперь приукрасить. Мы посмотрим, что получится. Елок у нас всего получается в гостиной. Большая елка, которую мы соединили из двух елочек. В детской две у нас елки, искусственные и настоящие. Посмотрю, может быть, я в прихожую поставлю. И на кухне у нас тоже будет такой букет рождественский, новогодний. В этом году мне хочется, девочки, елок очень много. Была возможность приобрести много елок, приобрели. Я хочу, чтобы в каждой комнате было украшение новогоднее. И по всей квартире, чтобы был аромат хвои, смолы вот этой лесной. Так, девочки, вот еще один лайфхак к Новому году. Старые коробочки от новогодних конфет, да, от подарков я никогда не выбрасываю. Я их сохраняю практически в идеальном состоянии. И они у меня служат не только для хранения игрушек после праздника в течение года, но они также еще у меня и декор новогодний. Вот смотрите, есть такая коробка, ее уже несколько лет, этой коробки. Там хранились целый год игрушки. Теперь у меня таких коробок сделать вступление очень много. Теперь это у нас декор под елочку. Такой домик Деда Мороза и Снегурочки. Смотрите, открываются ворота, да? Дед Мороз и Снегурочка. Смотрите, как мило. А здесь зайки. Вике очень нравится открывать эти ворота, да, Викуш? Нравится? И смотреть. Вот. Да, сейчас дам, Балуш, сейчас я покажу же зрителям нашим. Вот, поэтому коробки могут еще прослужить не один год, если к ним бережно относиться, да. Не только для хранения они нужны, но и для праздничного декора. И она у нас будет стоять под елочкой. Да, малыш? Да. Так, а вот другая коробочка, смотрите, сделана в виде шкатулочки с ручкой. Здесь у меня тоже хранились весь год игрушечки новогодние. Смотрите, там еще кое-что осталось у нас для других елочек. Вот, теперь она тоже у нас может пойти как декор в квартире. А еще, по секрету могу сказать, в эти коробочки можно спрятать новые подарки. Вот так. Знаете, девочки, всегда вот интересно, все так долго готовятся к праздникам, стараются, украшают, покупают подарки. Но как только проходит 31 или 30 декабря, наступает 1 января, выйдешь в город, смотришь, елки уже выброшены на помойку. Мне интересно, для чего люди это делают? Праздники-то еще продолжаются. Правильно, они еще не закончились, а елки уже выбрасывают. Мне вообще кажется, что это какое-то кощунство просто над природой, ну и над праздником тоже. Для чего тогда покупать елку, если ее купили, постояла она до Нового года, и потом люди выбрасывают? У нас елка стоит очень долго, практически до 20 января она у нас всегда стоит. Вот, и это же такое счастье, когда любуешься, радуешься красоте, вот этому сказочному настроению, правда же? Абсолютно не понимаю людей, которые выбрасывают. Девчонки, вот с нетерпением жду рождественских каникул. Так, друзья, у нас появился свой собственный камин на кухне. Да, это камин, да, Викуш? Да. Камин. И вот сделали из поводов. Ага. И эту корзинку. Да. Потом получился камин. Так, расскажу про этот камин, что тут у нас получилось. Значит, у нас есть такая вот, смотрите, вот окно, да, и под окном раньше была кладовка. Теперь муж ее убрал, сделал здесь ремонт. Вот, и у нас... Доброе утро. Доброе утро. Получилась вот такая вот
Как провели Ну, вот такая день? штука. Как провели день? Хорошо провели день, Викуш. Вот, и смотрите, мы с Лизой сделали камин рождественский, новогодний. Смотрите, как мы... Посмотрите, какая красота, правда? Вот у нас здесь пледик с Мишкой. Вот у нас носочки, которые вы уже видели в наших видео. Мы делали мастер-класс. Один Лизин, один Викин. Огонь имитирует у нас гирлянда, которая, видите, я думала долго, как ее расположить, но вот придумала такую корзинку деревянную, которую на море покупала. Ну, для сладостей, для овощей, для фруктов. Вот, я вот так декорировала камин. Дальше мишура, да, и сверху у нас над камином окно. Здесь у нас, покажу поближе, украшенный букет из сосновых веток. Обязательно бокалы в преддверии праздника. Вот, поэтому у нас теперь свой искусственный декоративный камин. Так, на столе у нас ваза, которую вы уже видели. Вот, кухня у нас еще не доделана, мы ждем мебель. Но уже после Нового года у нас будет мебель. Вот, поэтому эта часть кухни пока что под секретом, потому что это будет для вас сюрприз. Там, я не показываю все, старую кухню мы убрали. Вот, из старой мебели остался только стол и стулья. Вот. Смотрите, какая красота. Если сейчас выключить свет, конечно же, камера не сфокусирует. Давайте попробуем. Темнота, да? Темнота, и совсем ничего не видно. Какая прелесть. В комнате очень приятно находиться. Такой свет у нас из прихожей, да? Через дверь так проникает в комнату, и наш камин. Вот здесь лампочки, видите, вот они мигают. Вот я хочу здесь положить переносочку, чтобы эти лампочки были все в камине. Что вот эти лампочки будут все в камине, а вот здесь будет переноска, провод, который будет не видно. Я его завуалирую, чтобы было, в общем-то, незаметно. Вот такой камин у нас получился. Я не стала делать, как вот делают другие девочки, очень красиво, замечательно. Из коробок, там, да, из пластика. Мне очень хотелось. И вот мне посетила такая идея, и мы решили, что сделаем вот так. Какое же Рождество без камина, правда? Should old acquaintance be forgot and